мы покупаем посудомойную машину. Там, у меня получается 4 операции здесь. 4 операции. Это операции или как? Привет, друзья! Я хочу вам показать такое коротенькое видео по поводу, как я купила себе посудомойную машинку и с какими трудностями я столкнулась уже в процессе пользования этой машинкой. Купили мы машинку Beko. Она самая обычная, полногабаритная, то есть получается на 4 комплекта посуды, 60 сантиметров по ширине, ну то есть стандартная, как обычная посудомойная машина. У нас просто было уже место в кухне, куда мы ее установили. Вот. Машинка, я вам сразу хочу сказать, что я очень довольна. Мы ее покупали через магазин, через интернет. В Эльдорадо через интернет, потому что в Эльдорадо ее не было. Там, скажем так, были машинки, но немножко, знаете, как бы мне они не подошли по ценовой политике, потому что там цена приблизительно 10-12 тысяч. Мы же купили свою машинку за 8 тысяч гривен. И я очень довольна. Я потом начала узнавать, почему вообще, что у меня здесь как-то вот не так в этой машинке, какие там функции отсутствуют, что вообще не то. У меня здесь 4 программы. Сейчас я вам их тоже покажу. Не отсутствует сам луч. Вот знаете, когда посудомойная машинка заканчивает свою уже весь процесс мытья посуды. Не, ну я вообще технолог, понимаете, поэтому все эти вещи я могу рассказать и прям все помню и понимаю. Поэтому не судите строго, ребята. Я обычный как бы пользователь посудомойной машины, о которой я всегда мечтала, и вот эта мечта у меня реализовалась. Поэтому, может быть, где-то какие-то термины я не так говорю. Но суть не в этом. Я хотела вам поделиться, скажем, такими полезностями, потому что, может быть, кто-то покупает себе сегодня эту посудомойную машину, и чтобы вы уже знали наперед, что не стоит иногда переплачивать, скажем, за лишнюю какую-то там... Такой вот момент, знаете, заканчивается мойка посуды, и есть такой луч, который светит в пол. И вы уже заходите на кухню, вы видите, что этот луч горит, значит, уже можно открывать, и посудомойная машина закончила свой процесс. У меня этот луч отсутствует. Но, знаете, у меня есть, наверное, просто уши, и я слышу, что все закончилось. В принципе, этого достаточно. Но как мое мнение, понимаете? Вот. Тоже как ее ставить посуду. У меня сейчас вот как раз насобиралась там относительно посуда. Тоже очень важный момент. Для того, чтобы насобирать посуды побольше, если же вы делаете кухню и собираетесь ставить себе посудомойную машину, желательно нужно, чтобы была двойная мойка. У меня здесь она двойная мойка, то есть есть маленькая большая мойка для обычной посуды и маленькая, там, где можно фрукты, овощи мыть. Это очень удобно. И она у меня здесь уже была изначально. Вот, потому что посуду нужно загрузить не так, как вы там 10 тарелок и все. То есть нужно собрать побольше, чтобы запустить на целый цикл посуду. То есть вы понимаете, она должна быть загружена полностью. Потом тоже такие моменты, как порошки. Я вам хочу сказать, что мы, как нормальные обыватели, как говорится, которые где-то хотят сэкономить. Я не знаю, допустим, я считаю, что это нормально, когда люди ищут себе что-то, допустим, как бы бюджетный вариант, чтобы это было и надолго хватило, и в то же время по деньгам это было нормально. Но мы как-то особо не зацикливались на качестве, да. Ну, как, вернее, я в интернете почитала, там, да, нормальный порошок, все нормально, нормально. Но сейчас, ребята, я вам хочу сказать, что можно 100% уже не говорить. Если там в гугле, там, допустим, вы нашли там комментарии, все 100%, все классно. Я теперь уже, честно говоря, не верю. У меня был еще опыт с посудой, я покупала посуду,
Кстати, видео у меня есть, но я не знаю, стоит его выложить или нет, потому что вот в Фейсбуке очень много рекламы. Я была заказала из-за того, что я поверила, там очень хорошие были комментарии. Вот. И, ребята, я просто в шоке, если честно. Просто, ну, на самом деле большой обман происходит. И теперь я не всегда доверяю именно комментариям. Лучше все-таки, наверное, проверенные блогеры. Это я уже точно поняла. Поэтому, когда я смотрю кого-то, я тому, кого доверяю, потому что есть блогеры заради денег делают рекламу, а на самом деле товар не соответствует качеству. Опять же, это так как я не совсем еще такой, знаете, уже блогер, для меня это тоже очень важно, потому что в будущем когда-нибудь мне тоже может быть какая-то реклама. Я не буду рекламировать то, что мне не нравится, чтобы лишний раз только прорекламироваться. Ну, вот как я сейчас поняла. Вот. И по поводу порошков. Сейчас я вам покажу, какие я покупала и что было с моей посудой. И что сейчас, чем я сейчас пользуюсь. И порошок очень вкусно пахнет, прям супер-пупер. Ребята, но я вам хочу сказать, что я в этом ничего не разбирала. Просто классический. То есть, соответственно, сюда нужен ополаскиватель, соль. Ну, то есть, все как положено. Если же вы такой порошок купите, засыпите без соли, если у вас не будет засыпана соль, там есть такое в посудомойной машине отверстие, то в вашей машинке и посуде будет очень даже плохо. И вообще, ребята, я вам просто не рекомендую его покупать. Ну, честно. Вот, а ваш выбор. И я еще покупала сразу с тем такой же вот этот ополаскиватель. Ребята, это, конечно, вообще очень плохо пахнет. Пахнет просто невероятной химией. Поэтому это продается в Ватсоне. И я не имею ничего против этого магазина, но вот эта продукция, это просто no. В общем-то, не рекомендую. А соль я тоже их фирмы покупала. Но соль, знаете, не особо такое значение имеет, так как соль есть соль. И когда у меня была посуда невероятно, в общем-то, я это все отставила. Вот это я вообще убрала. То есть, как бы у меня все, я им не пользуюсь больше. Он очень быстро заканчивается. То есть, вообще, ребята, не рекомендую. То есть, домой сразу говорю, фу-фу-фу, даже никогда не покупайте себе. Если уже купили себе посудомойную машину, то лучше потратиться на что-то подороже, на порошок. А потом мы поехали в Ашан, и там мы еще тоже очень долго бродили, ходили, и купили вот такой старт. Ребята, это тоже, ну, здесь, правда, не порошок, таблеточки. Но я вам хочу сказать, что я очень им довольна. То есть это реально классно. И по цене оно тоже в акции было. То есть довольно приличное моющее для посуды. Плюс это максимум. То есть вот смотрите, классик. Я не знала этих моментов. Вы знаете, ребята, когда я покупала, я даже не знала, что есть классик, там максимум. Есть там еще дальше там золото. То есть нужно смотреть на эти все моменты. Ну, слава богу, как говорится, на ошибках. Это не ошибки, это всего лишь опыт. И я уже для себя поняла, что я не покупаю классик. Опять же, у меня соль засыпана и ополаскиватель, но все равно это ничего не поможет, если просто классик. Поэтому, если уже брать, то что-то из такого разряда. Опять же, мне это подходит, может, вам не очень. Здесь получается у нас таблеточки вот такого вот плана. Я не знаю, я еще читала, что там некоторые вот разламывают эти таблетки. Я ничего не разламывала. Вот, смотрите, видите? То есть тут уже есть и ополаскиватель. Если даже у вас соль и на вашем табло будет высвечиваться, что нужно добавить соль, можно спокойно такую таблетку ложить, и ничего не будет с вашей посудкой. Вот такую я докупила была Комет соль. Соль, которая засыпается. Сейчас я вам покажу, куда она засыпается. Это очень важно. Когда вы будете покупать посудомойную машинку, у вас там будет такой как тестер, где вы будете тестировать, насколько жесткая вода. Ребята, у нас вода вообще показала, что не жесткая. Но в итоге я вижу, что без соли нам никуда. И вот такой Солмат, вот этот тоже я купила ополаскиватель. Классный, ребята, пахнет очень приятно.
То есть, если сравнивать вот с этим домолом, знаете, это я достаю посуду как будто с какой-то химической обработки. А вот это вот, я прям чувствую такой запах свежести, лимончика какого-то. То есть очень приятно, то есть очень важно, когда вы покупаете, так как вы с этой посуды едите. Вообще, я хочу перейти на эко-линию, ну, еще как бы вот не покупала. То есть, тоже как вариант. Вот у нас получается посудомойная машина, здесь как раз вот установлена. То есть у нас вот здесь вот установлена эта посудомойная машина. Я начала уже ставить посуду, а потом почему-то подумала, не заснять ли мне видео. То есть вот сюда, получается, у нас вставляется таблеточка. Вот это вот закрывается штучка. Вот. А сюда у нас заливается ополаскиватель. Вот. То есть обязательно еще такие моменты, знаете, я все время забываю, тут как бы надо обязательно не забывать закрывать. Вот. То есть вот, здесь получается у нас соль, куда засыпается. Ага, вот так. То есть вот сюда засыпается у нас соль. Здесь у меня она сейчас есть, поэтому не буду я сейчас ее откручивать. Здесь у нас фильтр, то есть время от времени я его промываю. Но в принципе перед тем, как загрузить посуду, в любом случае я ополаскиваю ее немножко, чтобы не было больших там чистых таких каких-то крупиц. Ну, то есть гречка, там, допустим, картошка, где-то там листья салата, но чтобы это как-то вот убирать. Ну и сейчас буду загружать посудомоечную машину. Сейчас я вам покажу, кстати, я включаю. Сейчас я включу и покажу вам, где у меня табло. То есть, смотрите, вот у меня табло получается, БКО, то, что я вам говорю. И, допустим, вот включается. То есть, вот у меня эко на 70 у меня. Не на 75, на 70. То есть, это такое конкретное загрязнение. На 65 и 35 градусов. Ну, вот это приблизительно у нас 30 минут. Это такое, знаете, ополаскивание. Но я вам хочу сказать, что, ребята, все равно, если посчитать по воде, то выгоднее эко, конечно же. Очень часто вот это вот на 65 я обычно, ну, как бы пользуюсь этой. Но эко, конечно, она самая выгодная. И здесь еще есть такие функции, как вот, допустим, по времени там 2 часа. И вот это, чтобы сократить, то есть я сокращаю на 2 раза. Ну, так, в принципе, этим, то, что я пользуюсь, я вам показываю. Ну и плюс пуск. Закрываем, и она будет мыть посуду. Итак, друзья, смотрите, я загрузила всю посуду. Вот это контейнер получается для ложек, вилок, ножей. С деревянными ложками и вообще деревянные какие-то поварешки я сюда не ложу, так как, ну, вы сами понимаете, это дерево, а тут температура, поэтому это не совсем, то есть вот такой вот тетрис нужно вот уложить. Но зато, ребята, я скажу, вы когда уже это все вымоете, тут реально все блестит, сухое, то есть вы уже достали все это. И уже, ну, то есть, как бы вы поймете, что если вручную, руками, это совсем другое дело. Вот, и вообще, это, конечно, тетрис, потому что надо уметь все это утрамбовать, и чтобы оно все, так как, видите, вот эти вот штуки нужно обязательно проверять, чтобы они крутились. То есть, вот эти вот такие, от которых идет водичка. И она, получается, вверх поднимает, и вот все вот эти вот тарелки обмывают снизу. И вот так вот крутится, чтобы обязательно ничего там не мешало.
Так как на табло должно загореться, если, допустим, ополаскиватель нужен, то обычно загорается. Все это я захлопываю, то есть контейнер. И вот этот, там где ополаскиватель заливается, тоже захлопываю. Мерехтит. Какое интересное слово. Поэтому сейчас я ополаскиватель тоже залью. Это, наверное, специально. Вот сюда, вот в эту штучку. Здесь такой носик, который поднимается. И вот я, допустим, заливаю. Здесь на табло горит такая штучка. И когда она погаснет, то есть я уже пойму, что хватит. Я сейчас просто с другой стороны, я вижу, как она горит. Пропала. Она буквально здесь вот горела. Видите, такая как звездочка. А вот это такая изогнутая цифра, это буква S, то есть соль. Я закрываю и отправляю. Итак, я все-таки решила выбрать программу вот эту на 65. Вот. То есть на 2 раза я ее сокращаю. Пуск. И закрываю. Все, я ее, получается, настроила. Сейчас я ее просто закрываю. И вуаля, вы сидите, отдыхаете. А ваша посудомойка моет посуду. Но на самом деле вы видели, ребята, что довольно много посуды нужно насобирать. То есть, соответственно, нужно, если вы делаете себе кухню, это просто прям как бы очень важно, чтобы мойка была двойная. Потому что вот я, допустим, не представляю, если бы она была одинарная, куда слаживать посуду? В мойку. А где же тогда помыть фрукты, овощи, допустим, там, если что-то готовишь? То есть очень важный такой момент, как я уже сейчас понимаю, потому что вот у нас, допустим, была двойная мойка, если бы она была другая, ну, это было бы реально проблематично. Поэтому, ребята, ну, насчет порошков, опять же, я вам хочу сказать, что вот, допустим, старт, да, вот этот старт, который идут именно таблеточки, я считаю, что он очень по цене бюджетно, и его хватит мне очень даже надолго, кстати. Вот сейчас вот именно реально пошла как раз мойка, то есть выпрыгнула таблетка и пошла вот именно мойка посуды. Вот. Здесь 55 штук, то есть вот можно посчитать, если, допустим, в месяц... Ну, то есть его на 2 месяца спокойно хватает, это если каждый день мыть посуду, понимаете? И относительно цена тоже нормальная. Ну и как бы бюджетно, и в то же время ничем не лучше, не хуже каких-то таких подороже порошков. Ну, опять же, если вы рассчитываете и у вас есть другая возможность, то, пожалуйста, пользуйтесь подороже. Но вот Домол, это просто точно, ну, я не знаю, ребята, это не вариант, не вариант. Я была очень расстроена, потому что мне пришлось вымывать посуду. Она была вся в таком в белом налете, очень много чего перечитала. Но, тем не менее, это, как говорится, меня не остановило. И я поняла, что все равно я буду продолжать посудомойной машинкой пользоваться. Единственное, все-таки не жадничать на моющее средство. Поэтому, девчонки, мальчишки, всем классного настроения. Радуйте себя больше, уделяйте себе больше времени. А такие, как машины, они нас освобождают от каких-то бытовых таких вопросов. И у нас есть больше времени, чтобы погулять, чтобы провести больше времени друг с другом. Вот. Если есть такая возможность, а если нет, то нужно к ней идти, стремиться, чтобы она была. Поэтому всем классного настроения, и я очень верю в то, что мои такие рекомендации вам помогут. Всем пока, всех обнимаю и целую. Классного вам настроения. Жизнь прекрасна, радуйтесь каждому дню.